Ребят, всем привет, в работе Prado 150, засранец, а. Короче, вы слышали этот звук? Вот он, кондиционер включился, и нам надо менять, сейчас покажу. Это у них болячка такая. Менять надо вот эту вот прокладку глушителя. Меняется с пружинами вместе она. Все, всем спасибо, пока. Тут просто явный звук такой, поэтому решил заснять, показать.